Во все сражения веры самые тяжелые, но самые прославленные. Какое бы ни было оружие, направленное против веры, если вы воюете с верой, и не только с лозунгами, а если вы действительно перед Богом, если Бог знает, что вы ходите верой, вы не только у Бога угождаете, вы выигрываете эту битву. Есть человек, кому Бог сейчас открывает левое ухо. Положите эту руку на себя и принимайте ухо. Пока я буду говорить, вообще Бог будет продолжать некоторые вещи делать. А есть кто-то, кто имел когда-то либо операцию в голове у вас было, либо авария в голове, какое-то скрытие в голове было. И до сих пор вы не можете быть нормальны. У вас не приходит нормальное состояние вашей головы и здоровья. Пожалуйста, положите руку на себя сейчас. Вот после этой конференции, может быть, поэтому из-за вас Бог не хотел нас сюда пускать. Но мы уже здесь. Так что дьявол уже поражен. Там хорошо слышно на сзади? Аминь. Прошлый раз, первый раз, когда я здесь был, было не очень хорошо слышно. И люди все не могли понять, никак не могли понять мой акцент. Надеюсь, что вы постарайтесь на этот раз разобраться в этом деле. Да. Короче, рады вас видеть. Будьте благословенны. Здравствуйте. Я знаю, что мы все с вами приехали со всей России. И вечером у нас будет возможность знать, откуда вы приехали. А вот те, которые приехали с Украины, пастор Саша уже представил некоторые. Вы знаете, пастор Саша, что я думал? Я думал, может быть, удастся нам как-то организовать, чтобы все эти люди, которые приехали, смогли как-то вкусить сладости и разнообразие украинской кухни, духовной кухни. Чтобы могли служить все наши пастора, пастор Галина, пастор Володя, пастор Татьяна. Все российские вы уже знаете себя. В Одесску, наверное, должен отдельно приехать, потому что как начнет в Одесску. Даже дни не хватит. Но хотя бы вот эти, которые приехали, 3, пускай посмотрим, если они будут до воскресенья, хотя бы завтра, воскресенье, можно подумать. Эй, братья и сестры! Когда дьявол попытался содержать ребенка у Елизавета, это не потому, что это просто очередной ребенок. На это была веские причины. Это потому, что то, что несет будущего ребенка или нерожденного ребенка, оно было слишком страшно для дьявола. Аппендицит, приступ аппендицита, если у вас в зале, положите руку на себе, пожалуйста. У вас что-то начинает, может быть, вы даже сами не знаете, что это аппендицит, но это, вы думаете, это желудок болит или почку болит. Положите руку на себе, Господь решит это дело. И вот каждый раз, когда есть Ирод на пути рождения Иисуса, значит, что-то собирается родиться очень мощное и серьезное. Дырка в левой почке Господь исцеляет в зале, где бы вы не были, положите руку на себя. Вот, поэтому, братья, то, что дьявол попытался нам помешать, конечно же, я забыл сказать, ваши епископы еще звонили. Епископы, которые за меня переживают, чтобы меня не закрыли границу в Украину, или, короче, чтобы я не остался в России, наверное, больше всего. Тоже звонили. И попытались меня уговорить, чтобы не приехать. Но дьявол не знает, с кем он столкнулся. Он не знает. Я поэтому буду проповедовать сегодня на теме сражение веры. Сражение веры. Сражение веры. Сделайте меня еще чуть-чуть тише, потому что как я начну сейчас, то вам будет тяжело меня остановить.
Это во время проставления мне нужно было, чтобы было громче чуть-чуть, потому что много шума вокруг. А вот, может быть, хотя бы здесь в мониторе чуть-чуть тише. Чуть-чуть тише меня. Ефесянам 6 глава. 16 стих. Пастор Владимир. Это я его так зову. Пастор Виктор Викторов. О, даже мне включили свет. Класс. Вот теперь вы увидите Сандея. А то вы видели раньше тень. Вы знаете, мы на пути сюда сегодня мы говорили от Араси. Ой, извините. Есть у какой-то женщины опухоль, как фимбриома или что-то подобное, и фимбриома. И у вас как 12-недельной беременности. Это как беременность почти. Положите руку на себя сейчас. Именем Иисуса. Власти у Бога. Мы отсекаем эту опухоль с этого тела. И уничтожаем эту опухоль. Повелеваем всякие подобные опухоли рассосаться в тело наших сестер. Во имя Иисуса Христа. О, я. Сражение веры. Эй, братья и сестры, хочу сказать некоторые заявления о вере, прежде всего, прежде чем дальше идти. Я хочу говорить о том, что вера это не для декорации, вера не для лозунга, как мы часто слушаем. Вера это не вывеска. Вера это не просто название. Вера не просто то, что мы прикрепляем к себе и говорим, я верующий. У меня есть вера. Вера намного более серьезная, чем мы часто думаем о ней. Вера не просто то, о чем мы говорим. И вера, между прочим, не просто тема проповеди. Потому что так часто это и бывает. Это тема проповеди, это то, о чем мы рассуждаем, это то, что мы говорим, что у нас есть. Вера не так просто. Сегодня я хочу говорить о вере в ином ключе. Сражение веры. Я хочу говорить о том, что вера, кроме всего прочего, есть прежде всего оружие, которое Бог дал нам. Вера – это оружие Божье в наших руках. Вера – это является оружием для сражения. Если вы имеете веру, или если вы говорите о веру, или если вы вообще-то верующие, и вы еще не научились, и еще не открылись для себя, что верою нужно воевать, то вы будете долго ходить вокруг. Кругом будете ходить всю жизнь. Вера – это оружие сражения. Вера дана нам, чтобы ею воевать и ею побеждать. Alright? Вера дана нам для победоносного сражения. Не случайно Тимофей, 1 Тимофей, 6 глава, 12 стих. Конечно, не закройте Ефесянам. Я сказал Ефесянам. Да, не закройте, мы быстренько посмотрим Тимофею сначала. Тимофею 6:12. Написано, подвизайся добрым подвигом веры. Now, это слово по-русски и в новом переводе. Подвизайся добрым подвигом. Человек, у кого поджелудочная проблема, сахар, у вас забила сахар в теле, поджелудочная у вас полностью испорчена из-за этого сахара избыточного в вашем теле. Пожалуйста, положите руку на себя. Господь исцеляет вас. Подвизайся добрым подвигом веры. В новом переводе звучит так. Сражайся добрым войной. Добрым сражением. Сражайся доброй, хорошей войной. Так что, что он называет хорошей войной?
Что он называет хорошим подвигом, сражением? Он называет хорошим подвигом веры. Подвиг веры. Подвиг веры есть единственный хороший, добрым подвигом. Вера – это оружие сражения. Он говорит, сражайтесь сражением веры. Побеждайте верою. Верою Бог ожидает, чтобы мы отделили и побеждали все наши грязни в этой жизни. Вера – это оружие. Не просто то, что мы верим. Обычно мы думаем, что вера – это то, что мы просто делаем внутри себя. Я верю. Или я представляю себе. Или я внушаю себе, что я верю. Но вера что-то более серьезное. Вера – это оружие наступления. Вера – это оружие войны и борьбы. Не просто я представляю себе, что я верю. Нет. Можно взять оружие, веру как оружие, точно таким же образом, как вы можете взять меч и начинать махать этим мечом, и начинать мечом рубить какое-то дерево или, не дай Бог, человека. Таким же образом можно взять оружие веры и конкретно начинать идти на определенные против определенных обстоятельств, против определенных ситуаций, против определенных проблем, и начинать рубить как мечом этим оружием веры. Вера есть оружие, и верою нужно воевать, и верою нужно побеждать. Вера дана нам не просто, чтобы мы хранили его в сердце. Вера дана нам не просто, чтобы мы имели память о том, что мы верующие. Посмотрите Ефесянам, 6 глава, 16 стих. А паще всего, там перечисляется оружие нашего воинства. И там говорится, а паще всего, возьмите щит чего? Самое главное из оружия все наши, которые перечисляются во все полное оружие христианина. Самое главное из них, это какой? Вера. Щит веры. Now щит. Кто когда-то видел щит? Кто когда-то видел щит? Щит веры. Алло. Now щит. Мы не используем щит, чтобы играться. Оружие не для игры. Мы не используем щит, чтобы играться. Мы используем щит на серьезной битве. Для серьезного сражения. Так, итак, следовательно, вера не для игры. Вера не для слов. Вера не для проповедей. Вера не для рассказов. Вера не для анекдотов, окей? Вера – это оружие, которое предназначено для серьезного сражения. Серьезной борьбы и битвы. Это оружие, которым мы сокрушаем то, что я знаю, что у меня есть, и ею могу одолеть любое препятствие на моем пути. Это как щит. Вот, кто знает из вас, что щит можно держать. Щит можно держать. И щитом можно воевать, сражать вот так. Бог называет веру щитом. Бог говорит, что вера это щит вот такой. Представьте себе, как вы держите щит, таким же образом вы можете держать веру. Это оружие. Возьмите щит веры. Значит, как вы берете, практикуете ли вы это, чтобы брать щит веры? Умеете ли вы упражняться в этом деле? Дошли ли вы до того, где вы начнете брать веру как щит и начнете конкретно его использовать, чтобы гасить всякие раскаленные стрелы вражеские? Итак, вера – это оружие, которое Бог дал нам, чтобы бороться против всяких обстоятельств, которые не благоприятствуют нам, не благоприятствуют нас, да? Не благоприятствуют нам. Если какое-то обстоятельство есть в нашей жизни, которое не благоприятствует нам, мы берем веру сознательно, как щит. И мы начинаем говорить именем Иисуса.
Я иду против этой болезни, этой опухоли в моем теле, в моей голове, в моем теле. Именем Иисуса я беру его как оружие конкретное вот так в руках. Я начинаю качать со всех сторон мою веру. Я приготавливаю себя к этому сражению. Я делаю эту веру ощутимой. Я начинаю качать, и я начинаю считать Слово Божье, репетировать Слово Божье, повторять себя Слово Божье, считать и свидетельства в этом направлении. Или начинать готовить себя, когда я начинаю видеть, что у меня уверенность появляется. Это есть эта вера. Я начинаю брать, и я должен брать эту веру как щит, и начинать сейчас идти на эту опухоль и говорить именем Иисуса. Ты дух опухоли, ты дух болезнь. Я начинаю рубить его, просто уничтожать его. Этой верой моей. Вот так нужно использовать веру. Вот для чего вера предназначена нам. Вера есть для конкретного оружия. Оно есть конкретное оружие для конкретного сражения. Вера не миф. Вера не абстрактная. Вера написано «же есть». Скажите «вера же есть». Вера есть. Вера есть оружие. Возьмите, можно его брать в руки и начинать ею идти на сражение, и ею бить, и бомбить, и уничтожать конкретные обстоятельства. Допустим, я вижу, что моя церковь не растет. Иногда некоторые молятся, но молитва иногда не помогает, чаще всего не помогает. Иногда некоторые постятся, и пост чаще всего не помогает. Церковь не растет. Бог дал нам оружие, чтобы этим оружием мы могли уничтожать. Это оружие. Что я делаю? Возьми твою веру и начни идти на сражение с этим обстоятельством. Это есть конкретное обстоятельство. Моя церковь не растет. Я молюсь, я пощусь. Но помните, что Иисус даже говорит, чего бы вы ни попросили, если кто скажет, и молитвы даст вам, да? Если кто скажет, горе сей, и возвекс море, и не усомнится в сердце своем, будешь ему что сказать, что не скажет. И не усомнится, ключ. Он говорит, если кто скажет, это молитва. Все молятся, но мало кто знает, что молитва самое главное, почему молитва отвечается, не потому что я молился. Самое главное, почему молитва отвечается, не сколько часов я молился. Самое главное, что делает молитва ответственной, не сколько я постился с ним, но то, что делает его эффективным, чтобы она принесла результат. Это верою, которую я смог вступить и вложить в эту молитву в данный момент. Что я знаю, что это обстоятельство сдвинется. Я верою иду против этого обстоятельства и говорю именем Иисуса. Я уже накачал эту веру. Я уже подготовил себя к этому. Это стагнация моей церкви. Я иду против тебя. Верою Божией. И я заклинаю тебя. Ты уйди прочь препятствия с моей пути. Иди прочь. Я постанавливаю и утверждаю рост над этой церковью. Рост и прорыв в этом городе. Я стою на этом. Моей верою. Я утверждаю умножение моей церкви. Агарабагоси габария. Я это верю. Я на этом стою. Это будет. Возьми оружие веры и начни воевать. Видите, не просто нужно брать веру, чтобы веровать. А оружием мы не веруем. Оружием мы сражаемся, окей? Не только надо брать веру и начинать говорить, я верю тебе, Господь. Вы не поняли. Алло, если болезнь пришел к тебе, головную боль, и ты молишься об этом, пока ты не начнешь воевать против этой болезни, твоей верою ничего не изменится. Может быть, твоя церковь не растет, и ты молишься об этом. Но пока ты не превратишь твою молитву в оружие, пока ты не превратишь твою веру, и не возьмет его как оружие, и не начнет воевать. Оружием воевать надо, не играться. Оружием воевать надо, не молиться. Оружием воевать надо, не просто декорации делать. Оружием веры нужно постоянно наступать, воевать, утверждать, именно идти на сражение. Очень часто, почему многие христиане еще мучаются в своих недугах, в своих неустройствах, в своих проблемах, и они делают все, ничего не выходит, потому что они не понимают принципы применения веры. Окей? Alright. Бог говорит, подвязайся. Бог не дурак.
Bóg znaje, że On na niebie jest. I On znaje, że Ty mógłby prosto o niego prosić. I On mógłby делать. Но Он так не сказал, что Он сделает. Он говорит, подвязайся, alright? Подвязайся, значит, сражайся. Некоторые знамения этим сражаются. Некоторые, мелодичные христианство. Ритмичные. Плавно. Как то время, когда Бог тебе говорит, сражайся, ты отдыхаешь. Если ты погибнешь на этом битве, кто виноват? Он говорит, подвязайся. Подвязайся. Alright? Подвигом веры. Бог это понимает, что вера есть оружие, которое тебе принесет подвиг. А ты его не используешь. Кто виноват? Попадем на небо, а потом Бог тебе скажет, ну дурак, я тебе отдал все, а ты извините. Он черно-бело написано. Ну на понятном языке, ну на русском. Сражайся. Подвигайся. Подвязайся. Подвязайся. Бог говорит, подвязайся. Это проблема в твоей семье. Это проблема в твоем ребенком. Это не твоя, это не проблема. Но она является проблемой, потому что ты еще не начал объявлять ей войну. Эта проблема стоит, потому что ты еще как-то ожидаешь чуда. Что просто ты сам молишься, ожидаешь, и все произойдет. Бог говорит, подвязайся, сражайся этого ребенка. Сражай против этой проблемы наркотики. Возьми твою веру и говори, эй, alright? Борьба началась. Именем Иисуса. И гандого, банкизандо, бигеземогоба, агазеке бозою. Ты уйдешь. И если ты думаешь, что у меня не хватает веры, я чувствую, что я не могу. Иди, подготовься. Иди острей свое оружие. Иди застрей его, хорошо. Иди подготовь себе. Начни качать свои мускулы. Читай мои книги. Слушай мои кассеты. Пока, когда ты услышишь 200 штук, все будет в порядке. Читай его. Даже если ты слышишь один раз, слышь второй раз, слышь 10 раз, пока ты не начнешь слышать, что-то прется в себе. Что-то начинает взорваться внутри тебя. Когда ты начинаешь видеть, что тебе взорвается так. Вы знаете, когда у нас все начинает движение внутри, вы знаете, что мы обычно делаем? Мы знаем, что у нас вера появляется, и что мы часто делаем? Мы начинаем действовать физически. Мы хотим что-то делать. Мы говорим, у меня такое ободрение, такое хорошее настроение. Поэтому мы начинаем, хорошо, ребята, давайте на евангелизацию. Или, ребята, давайте туда. Или, давайте. Нет, в это время, когда ты чувствуешь, что у тебя подъем веры, это значит, что у тебя взорвается вера. В это время найди вот это обстоятельство или проблему какую-то, что есть у тебя уже оружие острое. Сейчас как раз начни нападать и наезжать на эту проблему, и начни просто этой верою, которая у тебя обнаружилась, начни ею воевать и сражаться против конкретного обстоятельства и проблемы. И ты увидишь, как Бог твоей верой сдвинет твои горы. Поэтому я попросил, чтобы мы пели эту песню. Верой, сдвинуть даже горы. Во Христе я все могу. Верой. Вы помните эту песню, которую мы пели? Верой, я сдвину даже горы. Во Христе я все могу. Вера не для плакатов. Вера это не для лозунгов. Конференция веры. Ты смотришь, ребята не поняли. Пишут книгу о вере, но никто активно его не может применять. Все говорят о вере, но никто не понял, кто она такая. Полный парадокс. Верой нужно что? Сражаться. Воевать. Кто-нибудь скажите? Верой чем мы занимаемся? Воевать. Завоюй твое здоровье верой. Церковь, завоюй успех твоей личной жизни
Есть у тебя нет успеха пока, потому что ты отказался пока сражаться и завоевать. Завоюй его, оно придет к тебе. Подвязайся! Чего ты ждешь, чтобы чудо произошло? Чего ты ждешь, чтобы какой-то помазанный появился в городе? Чего ты ждешь, чтобы тебе повезло? Не повезет, пока ты не начнешь сражаться. Если у тебя нет успеха в жизни, эй, войди, соберись и иди на войну. Давай, начнем атаковать это неудачи. Неудача не останется в моей семье. Проблема, финансовый кризис, ты не останешься. Я объявляю тебе войну. Войной и верою. Именем Иисуса. Агара и Мозо. Агаса Бекетендея. Словом Божьим написано, что его смертью он взял мое проклятие и нищету. Я богат в нем. Я утверждаю моей верой. Я богат в нем. Вера – это оружие сражения. Поэтому я называю эту проповедь «Сражение веры». Нет уважительной причины ни у одного верующего, почему бы не успевать в этой жизни, не состояться в этой жизни. Нет причины, чтобы вы не состоялись. Нет причины, как пастор, чтобы твоя церковь не росла. Это проблема. Если нету, значит, ты не умеешь делать то, что мы сейчас говорим. Если не растет, может быть, ты еще не нашел все, ты не заострил. Найди все учения, найди все проповеди, если это в отношении церкви. Найди все, что может твою веру взорвать в отношении твоей церкви. Кто успешен в этом деле. Как это делается, как он это делает. Все то, что ты можешь только набрать, который может тебе подсказать в этом. Когда твоя вера, ты видишь, что да, я вижу, что это возможно. Да, можно это делать. Тогда начни этой верою уничтожать сначала неудачу. Потому что сначала вера используется для того, чтобы раскаленные стели, чтобы как мы говорим, угасить, чтобы угасить прежде всего, чтобы уйти против того, что идет против. Поэтому, когда церковь не растет, ты должен сначала угасить это раскаленное поражение. Ты должен сначала поражать это поражение, которое идет против тебя. Это верою. А потом насадить. Поэтому посмотрите еще раз. 16 стих там. Написано, а наипаще. Паще всего. Но, паще всего. А на самом деле, к сожалению, мы, церковь, даже харизматические, и все эти оружия, мы говорим о Слове Божьем, истина, мы говорим о благовествовании, мы говорим, ты можешь все остальное иметь. Дьявол наедет на тебя и парализирует тебя, пока ты очнешься. Прежде всего, окей? Если ты не будешь уметь воевать верою, коммунизм еще будет держать твой город. Если ты не будешь уметь прежде всего воевать верой, какой бы евангелист ты не был, результат это не будет. Если ты не будешь уметь воевать верою, как бы ты не знал Слово Божие, ты не сдвинут с мертвой точки твою ситуацию. Ты не сдвинут коридор, это границу другую. Верой ты должен сначала отодвинуть препятствия. Alright? Не забудьте это никогда. И вам надо практиковать это. Знать это в голове, это еще ничего. Вам надо это практиковать. Потому что вы будете забивать. Потому что вы привыкли не сражаться. Мы все привыкли не сражаться. Мы все ждем чуда. Молимся, конечно, молюсь. Постимся, как напекло. Когда уже все. Но сражаться, мы не заражены на сражение. Мы не заряжены на сражение. А написано, прежде всего. Alright. Оружие веры. Щит веры. Научись сражаться прежде всего. Прежде чем ты начнешь выйти даже из комнаты. Прежде чем ты даже войдешь проповедовать. Прежде чем ты даже выйдешь из дома евангелизировать. Прежде всего, верою увидеть эти людей, которые выходят. Когда Бог мне сказал, начинать церковь Киев.
Ya Bill Adin is your brother, Atel Pamos. No, on Ushol. Ya Adin Bill. Vizeshu ya delal perve 3 meses anashe cercui. Ya molusa od shetirok do 6 meses. No va perve ya katel bit u verin. Što eta volea Bože. Ya ishonishoni nashal. No kagda ya moleusa doma. Ya открывал, допустим, Amos 11:8 11 там, где написано, что голод будет не по хлебу. 8:11 по Слову Божьему. Вот беру такое место Писания и стою возле окна своего дома, квартиры, на 9 этаже, и вижу другие квартиры, 5-этажные и так далее. И я говорю, именем Иисуса, я постанавливаю, верую, я воюю, что голод будет у всех жителей этого города. Страшный голод. Голод не по хлебу. Голод не по мясу, не по салу. Голод по Слову Божьему. Именем Иисуса, и я начинаю глазами веры видеть. И я начинаю говорить, Господь, я призываю со всех этих домов, со всех этих подъездов. И буквально я мог видеть и представить себе, как люди выходили из своих подъездов и бежали. Верою сначала я победил это монстр, прежде чем даже арендовал зал. Аллилуйя. Не молитва только это делает, само собой, молитва просто. Но насколько ты можешь верить, alright? Молитвы. Окей? Я видел буквально, как люди выходили из подъездов. Я продолжаю это видеть сейчас. Когда я шел в метро, я видел, как эскалатор возил людей туда. И я кричал внутри себя. И я кричал. И я потом представляю себе, что эти люди все бегут ко мне в церковь. Я верую уже за несколько месяцев до того, как церковь начинает. Видел. И верою это постановил. И все, что мешает обстоятельствам. И это самое, допустим, когда я молился в начале этого служения сегодня. Я верою переместил себя с этого зала. Вы видите Sunday, вы слушаете мой голос. Но меня уже не было здесь. Потому что я воевал в духовном мире. Я был в другом месте. Аллилуйя. Нету границы веры. Вчера я пришел на служение. Вы были там, ребята, да? Сначала на духовный совет. Я сказал, вы опоздали, по-моему? Вы были? Я сказал, слушайте, все говорят, не едь. Даже мои депутаты говорят, не едь. Наша церковь, я в воскресенье объявил, выясните, если у вас есть структуры, как можно выяснить, чтобы не делали какие пакости. Связались с организацией международной в Женеве. И эта организация в Женеве говорит, лучше пока подождать. Я говорю, люди ждут в России. За неделю или за месяц мы еще что-то можем делать. Но вот за неделю нет, за месяц мы еще можем что-то делать. Надо подождать за это месяц. Окей? Его может быть не поеду, я раньше сказал. Может быть не поеду. Но посмотрю. Правда? Наша сестра, пастор Татьяна, звонила через своих каких-то людей в прокуратуру. Они сказали, мы хотим позорить Sunday на весь мир. У нас есть кассеты и все. И они говорили, а эти люди говорили, пастор, посоветуйте ему, даже не то, что сесть самолет за рубежом, даже приблизиться к самолету нельзя. А то можно насильно его, даже внутри Украины нельзя. А то из-за него можно рейс полностью отвернуть, потому что они так занимаются им. Как будто это он единственный и самый страшный враг Украины. Но и в это время, все время, я хотел слышать Бога. Я ходил с Богом. Я молился. И каждым днем я качал свою веру. Каждый день я качал свою веру. А потом в среду я знал, что я пришел в кондиции. И утром у дома у себя я открыл Библию. И я нашел какие-то словно пулевые писания. Пулевые местописания. Такие, которые как пули вылетают. И которые достигают цели. Серьезные оружия.
Нашел эти места Писания. У себя в комнате я решил все делать. И на духовный совет в четверг я говорю, я еду. Если у кого-то из вас нет веры, вы можете попрощаться со мной, вы меня больше не увидите. Потому что они говорят, Киев больше не пустят. До сих пор говорят. А я здесь, но для меня это уже мертво. Я его уже решил среду у себя в комнате. Я уже в Киеве сейчас, пока я здесь. Я уже вернулся в воскресенье. Вера. Против меня идет ни человек, ни депутат, ни какие-то вещи. Это все ерунда. Ни организации, органы, государственные, страна. Но мы имеем оружие. Сия есть, 1 Коринфянам, 1 Иоанна, 5:4. Сия есть победа, победившая мир. Вера наша. Если я найду эту веру, я держу любую победу. Сия есть победа, alright? Победившая мир. Окей. Значит, если я проигрываю, значит, моя вера где-то не хватает. Если у меня что-то не получается, значит, я не накачался хорошо. Значит, я не могу поверить в великого Бога. Он Бог великий. Он все может. Я же в этом не сомневаюсь. Почему тогда он не решает это дело? Не в него проблемы. Значит, где-то я не дотянулся до него. И когда я дотягиваюсь до него, я могу держаться за его руку с одной стороны, и потом с другой стороны указать руку на мою ситуацию, и повелевать, надеясь и полагаясь на него, чтобы эта ситуация изменилась. Потому что я уже говорю не своей властью, но его властью, потому что я держу за ним. Это сокрушается обстоятельства, эта проблема сокрушается, эта болезнь исцеляется, эта церковь начинает двигаться, и выход начинает находиться там, где нет выходов. Вера – это оружие сражения. Что я сказал? Вера – это оружие сражения. Right? Вера – это оружие сражения. Вы слышали в прошлом месяце, как я рассказал за моего ребенка. Моя жена поехала рожать в Америку. И когда она была в Киеве, у нас родился ребенок 13 января, только месяц ребенку. Когда она была в Киеве, аппаратуры ничего не обнаружила. Все вроде бы было хорошо. Но там в Америке есть другие аппараты, которые называются ультразвуковые УЗИ. Вот на этом ультразвуковом, там где они видят все то, что внутри. Жена еще беременна, но они видят ребенка, и увидели голову ребенка, что там жидкость, опухоль. Прямо в мозгу у ребенка начала. Ты не слышал? Серьезная вещь. Я никому не говорил. Даже духовному совету не говорил. Даже не потому, что я не хотел сказать, но потому, что я сказал, боссе, принцесса, на нас было много атак сатаны. Но я его слишком теперь уже, слишком много уже знаю. Я слишком близко подошел к нему. Я говорю, принцесса, у нас есть молитвенная группа, которая молится за нас почти круглосуточно. Но в каждую ночь. Я даже им не говорил. Но я даже духовному совету моему не говорил. Я сказал, принцесса, давай согласимся, не переживай, я приеду. Во-первых, я хотел приехать, чтобы принять роды. Но я сказал, чтобы люди молились за меня, чтобы я мог принять роды. Но за эту проблему я никому не говорю. Я говорю, наша вера, моя вера хватит. Я молюсь с ней, и Бог мне дает видение. Я вижу эту опухоль с левой стороны головы, в мозгу. Тогда мы были на посту. Тогда я принимал звонки внизу там. Когда мы молились. Это был пост. Я мог бы сказать на посту, чтобы все молились. Но я сказал, я его знаю. Он мой друг. Я стал его другом. Я его вижу каждый день. Неужели не могу это решить с ним? Я это решу. Я сказал, и босс говорит, я не хочу, чтобы она там была, чтобы это опухоль была там до Нового года. Я это не сказал, потому что Бог это мне не сказал. Я говорю, хорошо, давай мы помолимся. Помолились, после Нового года делали УЗИ, и это опухоль еще там. Хорошо.
Я должен был поехать. Это уже второй раз. Я должен туда поехать. И они должны были, результаты должны прийти. Когда я приехал, говорю, какой результат? Какой результат? Бозя говорила, она еще там. Окей. Я приехал. Я возложил руку на ее живот. Я говорю, где голова ребенка? Мы помолились. Сделали еще снимки. В тот день, даже когда она должна родить, за 5 часов до родов сделали снимки. Говорю, как там? Опухоль еще там. Но я уже в Америке. Я уже близко. Это уже легче. Я говорю, я буду принимать роды. Но мы не сдаемся. Я говорю, принцесса, не переживай, только веру. Я говорю, если я это дело не побежу в Америке, потому что домой я не вернусь с этим ребенком. С опухолью. И даже ты не родишь этого ребенка с этой опухолью. И я внутри себе думаю, если я это уже не решу, если не решится так, тогда мне надо подключить церковь, когда я вернусь. Но я знаю, что я знаю его. Я работал над собой, я приближался к Богу, я общался с Ним, я заострял свою веру. Я уже заострял свою веру до той степени, что когда роды пришли, я был там, Бог не показывает как рентген все, где боли. У Бога будет. Где боли. Ну, женщины боли разные, в спине там. И Бог не показывает. Я вижу слово знания. Там, положи руку там и молись. Она даже слезинку не прозле. Только когда она родила, она заплакала от радости. Даже слезы не было. И крики даже не было. Потому что Бог, вот, что такое Бог делает. Я на другом измерении тогда был. В другом измерении. И Бог был. И когда ребенок родился, я отрезал пуповину сам. И первые минуты я держал ребенка. Я говорю, тут я эту победу должен держать прямо здесь в палатке. Я должен, они смотрят, медсестры, врачи. Gango, видео есть, видеокассета, мы это сняли. Именем Иисуса я уничтожал и искоренял буквально, потому что вера это есть, это живое, ощутимое, вера есть. И своей верою я иду и шел просто атакую. И искоренял и уничтожал эту опухоль из головы. Как бы вынимал оттуда. И на следующий день сказали, надо сделать УЗИ. Потому что, чтобы срочно положить ребенка на операцию. Ребенок только 2 дня на операцию. Окей? Я говорю, я хочу пойти с вами на эту УЗИ. Потому что я не могу поверить, что это опухоль еще будет там. Я хочу с вами идти туда. Я говорю, хорошо, пожалуйста. Я шел с ним. Я говорю, Господь, я уже молился. Я здесь, и ты здесь, значит. Ты меня учишь, как это делать. Как одержать победу. Я это уже одержал. Я так верю. Я не вижу результаты, но Бог ты меня не подведешь. Потому что я не могу считать уже сколько раков. Раковые болезни или опухоли исчезли через эти руки. Я говорю, это моя ситуация. Я был там вот утро звуковые, они все показали, я ничего не видел, я не мог считать, что есть. Различать то, что на самом деле. Я говорю, что вы видели? Там мы не знаем. Может быть там, может быть нет, но это завтра надо выяснить. Я говорю, не должны там быть, в принципе. Откуда вы знаете? Вы врач? Я говорю, нет. Я говорю, просто я верующий. Я уже молился, там не должно ничего быть. Я говорю, завтра посмотрим. Это же американские специалисты, они думают, что все, технология уже все, никуда не денется. И завтра я пришел, на следующий день, 3-й день, я пришел в больницу к жене, я говорю, что там? Она говорит, с утра пришел врач. Врачи все собрались, пришли и сказали, они не могут почему-то обнаружить опухоли эти. Вера есть оружие сражения. Алло! Что тебя поражает сегодня? Объяви войну ему. Что тебя уничтожает сегодня? Объяви войну. Что тебя приносит стыд?
Może być ten udasz w swoim biznesie. Что тебя посрамляет в обществе друзей и знакомых. Может быть, это неудача в служении. Объяви ему войну. Может быть, это какая-то болезнь, какая-то хроническая. Давай объяви войну эту болезнь. Может быть, это какое-то обстоятельство в твоей семье, в твоей ребенком, или своими детьми, или своими родственниками. Давай объяви войну этой ситуации. Давай пойдем на войну. Давай вооружимся. Давай пойдем с оружием Божьим. И давай начнем сражаться сражение верой. Написано, подвизайтесь подвигом веры. Now, сражайтесь подвигом, сражением веры. Добрым подвигом веры. Заметьте себе слово добрый подвиг. Потому что вера, подвиг веры всегда добрый. Вера, сражение веры всегда приносит добрый результат. Я говорю, сражение веры всегда приносит добрый результат. Я говорю, сражение веры всегда приносит что-то хорошее. Хороший результат последует. Хороший результат последует. Если ты сможешь просто идти на войну, если ты сможешь взять свою веру, и именно этой верой начинать сражаться, добрый будет твой подвиг. Я говорю, добрый будет твой подвиг. Dobrym bude tvoj podvig. Tvoj podvigom bude dobrym. Он говорит, подвизайтесь. Добрым подвигом. Добрым. Доброе сражение. Это то сражение, которое мы выигрываем. Плохое сражение, это то сражение, которое мы проиграем. Но сражение веры всегда заканчивается добром. Вот, вы увидите, я сейчас нахожусь в сражении, в другом уровне. Я вам сказал, когда после поста, что атаки будут страшны в этом году, но будут также страшные победы для сатаны. Что будут искушения, будут испытания, будут нападки на всех нас, на всю церковь. Именно в этом году Бог открыл нам стратегию, как открыть 10 новых церквей прямо в Киеве. До мая месяца, одновременно. 10 церквей в один день. А до конца года, может быть, 20 вообще. У нас уже 20 действующих церквей. Еще 10 сейчас. Дьявол попал в неприятности. И я вам даже не могу сказать, какие международные двери открываются. Только в этом году я получил приглашение. Уже начали говорить об этом в прошлом году. Но в этом году все подтвердилось. Что Бонки, Рейнхард Бонки, собирает от 25 тысяч до 100 тысяч человек в Берлине. И очень, чтобы я был с ним один из проповедников, который там будет вести эту проповедь. А в Европе, в Западной Европе собирают 100 тысяч, ПЕК называется, ПЕК, праздник Пятидесятницы. Собирают до 100 тысяч, или даже 20 тысяч, или 30 тысяч. Это уже большое дело. И он начал, чтобы я учил там. Аминь. Бог начал такие двери открывать. В Швеции, да, пророчество шутные, в Швеции. Я был там, сделал конференцию для 500 пасторей в прошлом году в октябре. И после этого они сказали, Боже мой, где мы были? Сейчас обещаю собрать от 7 тысяч до 15 тысяч человек на севере Швеции. Если кто хочет поехать со мной, я вас возьму с собой. Только надо сам купить свой билет. Верой. Чтобы вы видели, это серьезно. Это самая большая конференция в Швеции. И причем это не харизматы организуют. Это пятидесятники в Филадельфии, которые не принимают Ульфа, не принимают слова жизни, которые как я. Ульф же проповедует тоже самое, как я, в принципе. А их не воспринимают. Они говорят, но вас не знаем. Они мне сказали потом, после того, как вы заплакали, слушали меня 3 дня, а потом сказали, вы знаете, мы признаемся вам, когда мы слушали вас первый день, мы подумали, что, наверное, мы сами вообще еще не верующие, не спасенные. Поэтому придите, помогите нам пробудить на чувства, говоря. Поэтому все эти сражения, всякое сражение ведет, всегда дает какую-то победу. Напишите это себе. Всякое сражение Божьей веры, имеется в виду, всякое сражение веры всегда даст какую-то победу. Может быть, не то, которое ты ожидаешь, но ты получишь какой-то результат. Может быть, в то направление, может быть, не то направление, где ты ожидал, но с другой стороны выйдет тебе победу.
И слушайте, не бойтесь сражаться, не бойтесь объявлять войну, не бойтесь идти на сражение. Прямо сейчас я нахожусь на сражении. В сражении. Киев не знал, что со мной делать. Но я уже выиграл это сражение. Строю у себя в комнате. Я уже выиграл. Вы увидите, я вернусь в Украину. Либо, я не знаю, каким образом это произойдет. Либо они не увидят мой паспорт, либо Бог перенесет. Я не знаю, как будет. Но я вернусь. И вы слушайте меня. Это новый уровень сражения. Но не бойтесь, никакой сражения. Без сражения нету победы. Победа можно только праздновать благодаря сражениям. Великая Отечественная война, она зато и великая. Потому что было одно ужасное, страшное сражение. Вот почему мне нравится ваш президент. Ваш президент, мой любимый президент в мире вообще. Путин. Вам повезло, россияне. Повезло вам. Такой парень. И хорошо говорит, лишнего не говорит, не болтает. Не демагог просто какой-то, да? Да? Лишний не говорит. Потянутый такой. Спортсмен. Ложит соперников на полу. Да. Мы тоже должны потянуться духовно. И чтобы мы тоже стали гордостью нации. Аминь. Но не бойтесь сражения. Не бойтесь сражения. Сражение. Без сражения нет победы. Вот я сейчас сражаюсь. И вы увидите другую, какую будет победу. После того, как они, прежде чем они начали на меня атаковать, что мы аннулируем видность и так далее, я получил письмо. Может, кто-то из вас знает, кто знаком с международным, особенно американским христианством, кто должен знать такую организацию, как Campus Crusade. Вот основатель Campus Crusade это доктор Билл Брайт. Билл Брайт приглашает меня, чтобы учить на пасторском конференции, которая в следующем году только будет делаться, где будет 100 тысяч пасторов со всего мира. Только пасторов. И 12 миллионов будет слушать по видео по всему миру. А с интернета до 200 миллионов человек будет подключены. Это с Украины. И они говорят, Сандрия Аделаджа, Украина. Прославляется Украина на весь мир. И я буду там говорить, как от Украины. Это в Флориде будет. Сражения эти, они полезные. Они неприятные вначале. Мне неприятно сейчас, что вот, когда мы проходили границы, они так меня задержали там. И смотрели, мои ребята уже прошли, но на меня присматривают, все проверяют. А я говорю, а я пройду. Моя вера меня проведет. И как вы думаете, меня отпустили пройти. Вчера только что мне звонили в России, что меня соберут на границе, как Гулидяев. Потому что у него не было такого даже скандала, когда его собрали. Что меня тоже соберут. Но вот я сейчас стою живой перед вами. Подвигайтесь, ребята. Давайте пойдем на войну. Войны веры. Вера не для декорации. Вера не для заявлений. Вера не для афиш и для слоганов. Вера – это оружие, сражение, победоносное сражение. Дайте Богу славу. Дайте Богу славу.